Идет. у меня жидкость залита она заклеится Разбежались? Еще? Ну, надо было стоять. Все, поздно уже. Все продано. Категория мастера. Третье место. Касьянов Руслан. Уехал, знаю, укачивал Мы ее с передам. Второе место. Представитель славного города Ху Хуста. Величка Томас. Где этот мужественный человек, у которого еще есть очень мужественный сын? Так, не расходитесь, да, сейчас все. Первое место Попов Сергей. Это легенда Закарпатского велоспорта. Человек, который, в общем-то, я всю жизнь я его вижу вообще вот так вот в постановке только пару раз в жизни, один раз. Постоянно на велосипеде мы пересекаемся на каких-то курсах. Если вы видите велосипед, груженный бочками воды и в сторону ведмедики обратно. Да, это Попов Сергей. Помахайте ему в следующий раз. Спасибо. Так, фотографируйте, фотографируйте. Их, их надо обязательно, обязательно нам потом выставить будет на сайты. Это те, на которых должны равняться молодые брать пример. На сайте Татубайк, на форуме будут фотографии. Также у нас есть страничка в Фейсбуке. Фейсбук Татубайк. Вы найдете также там ссылки и фотографии. И надеюсь, ваши фотографии тоже где-то мы увидим в интернете и посмотрим. Потому что не у всех было время возможность фотографировать. Но думаю, каждый хотел бы себя увидеть на фотографии. Неожиданно очень популярная категория, которую я хотел бы еще расширять. Категория любителей. Это люди, которые любят велосипед, то есть буквально категория любителей. Не бойтесь регистрироваться, приезжать на соревнования. Вы, ну, мы все фанаты велосипеда. И категория любителей это самое массовое и самое главное. Но без них не существует вообще никакого. Ни велоспорта, ни велодвижения, ни велосипеда. Поэтому это самая, ну, практически очень уважаемая и главная категория. И третье место, э, за третье место награждается Симонов Сергей. А! Владимир. Перепишем Спасибо вам Владимир Наш гость из города Львова Пока тебе выписывают грамоту Итак, наши соревнования всегда будут э, проходить год э, категория любителей Пока тебе маленький сувенир от, наших, от нашей компании на память да? Так, пока ему дописывают грамоту На второе место, на второе место награждается Черепка Константин Кудлево, знатный город, знатное место, отличное, солнечное. Благодарим. спасибо, что приехали на наше соревнование. И за первое место... Ну, у них фактически был фотофиниш, и судьи очень долго думали, кто упал все-таки быстрее, голова проскочила, Олега Стукалова или э, Кости Черепки. Вот. Но все-таки решили первое место дать Стукалову Олегу. Борьба, борьба на последнем, Олег, поздравляю тебя. держит уже тебе сумочку. Так, пофотографировались, поулыбались. Ярик, где у тебя Касьянов Александр. Знаю, уехал с папой. Второе место. Хойдра Сергей. Представители Сырланова э, Канинисы. В общем-то, исконной родины знаменитого марафона Король Гор. Поздравляю. Держи. Тебе уже следующий. Наклейка. Сумочка. Перчатки. Не словил. Держи. И первое место в категории юниоры занял кровец Артем. Есть такой кровец, Артем? Уехал? А тут? Вот. тебя. Первое место. Можно ему дать вообще кубок? А вы Рос Богдан вы еще. Э, да. Росин Богдан? Росин. А, да. Вызывали, вызывали. Ну давай, мы же вызывали. тебе позже подойдешь. Мы тебя, ну, остановись, дайте ему медальку. Давайте ему за то, что мы его нет. Они здесь, мы да. И чтобы кто в следующий раз лучше искал награждение, мы тебе дам большой яркий фонарь. Вот. <плес> так, фотографируется. А, вот у нас почему-то не очень хотел, чтобы эта категория была как можно шире, но девушки еще очень-очень как-то переживают. Ну, может быть, еще Девушки, как самое ответственное, все силы кинули на помощь в подготовке соревнований. И поехать получилось только жданое чверя и постой Галине. Соответственно, второе и первое место. Выходите, пожалуйста, мы вас наградим. <пл> <пл> У нас две девушки, одной сумочка маленькая. Рыда же поздравляю. Так куда же вы разбегаете? Так, так, девушки, ну это что? Чтобы не вот это... А ну вернитесь, я фотографируйтесь. вернитесь, верни... верни... давайте я еще раз фотографируйте. Не, онлайн должен обязательно сфотографировать, потому что это его специализация. Спасибо. Ну что, и последняя категория, э, категория элитная. Ребята, которые готовятся уже к серьезным каким-то будущим стартам, ездили, пытались проехать 6 кругов. Э, за третье место награждает человек, который не получилось проехать 6 кругов. Тофт Кристиан, выходи. Который сломал, в общем-то, мой велосипед и попал на большие деньги. Я его сейчас награжу, там какой-то дивиденды, чтобы он потом его чинил. Вот. Второе место, э, гость. Из города Львова, представитель команды МТП «Байк» Шевелев Микола. Ну и первое место вот тут, я сразу с подиумом, можно фотографировать. Без микрофона, без микрофона. Алексей Витальевич, на голову. А тебе вот такую. Уже все разные. Это сумочки нашего бренда, сделаны на Украине. Поддержите украинского производителя. Мы их не делаем, но мы заказываем их на Украине. И еще раз хочу сказать заключительное слово. Во-первых, большое спасибо, что вы пришли. Во-вторых, если вам нравится велоспорт или велодвижение, у нас есть тренера и люди, которые могут помочь вам, вашим детям или вашим друзьям, тоже приводите их за велосипедом будущее, за машинами нет. Еще раз очень-очень большое спасибо, потому что мне было приятно видеть ваши радостные улыбки, радостные лица. Если попросил бы после того, как сейчас все закончится, если можно, пожалуйста, уберите за собой кулечки, чтобы здесь у нас после вас полянка осталась более-менее чистой. Хорошо? И до новых встреч. С новых встреч. У кого-то уже следующие соревнования через неделю будут. Так что не расслабляйтесь, восстанавливайтесь. Кто на тренировку, кто уже, наверное, проголодался и домой кушает со своей стороны также сам благодарю Лешу Ждановича, потому что его усилиями, скажем так, было сделано это новая трасса. Мы все привыкли на шахте делать, проводить соревнования. Сейчас многим понравилась и эта трасса, так что будем проводить не здесь, ну и на шахте в том числе. Спасибо, что все приехали. Еще от магазина Татубайк, кто занял первое, второе, третье место. В течение одной недели за первое место на компоненты скидка 30%, за второе 20%, за третье 10%. Но были такие нюансы, что это именно для себя, если люди покупают, это не так что «Петя, надо велосипед или там запчасть, а я выиграл первое место. То есть именно вам надо что-то, то есть кто занял первое, второе, третье место. Повторяю, первое минус 30, второе минус 20, третье, минус 10% скидка на компоненты. Есть в интернет-магазин, у нас можно посмотреть, кто не из, из уж города заходить. Спасибо всем за участие. Мы были приятно, очень приятно удивлены количеством участников на этом соревновании. Это было и открытие. То есть, ну, я могу себе представить, какой будет этот сезон. Всем большое спасибо.